стратегические цели так называемые специальной военной операции, заявленные вот в самом начале, они остаются недостигнутыми. Принц Вильям сейчас на границе, сто на российской границы, в военной форме, в танке, в лучших традициях премьер-министерства. Честно, воевал за родину. Старшее руководство сказали, что я должен э, с этой суммой с трех миллионов отдать миллион. Конкретней про похищение людей, которые оказались на СВО. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. і Я вкотре хочу зазначити, що росіяни не люди, бо вони вже почали говорити моїми фразами і забирати в мене хліб. Але звісно. Так як ми розкладаємо їхню пропаганду, з цим не впорається ніхто. Тож, друзі, не забувайте нам допомагати лишати свій лайк, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, донайте на потреби Збройних сил України. Нам лишилось зовсім трошки для того, аби закрити наш збір на 220 тисяч гривень і відправити їх на відновлення автотранспорту та техніки для підрозділів, які вийшли із Курщини. Дивіться, наслухайте слухайте і шукайте посилання на збір в нас. В описі. Ну, а поки я вам якраз і розкажу на дуже конкретних прикладах, як це наш ворог краде в нас хліб. Річ тім, що немає ще ніяких достеменних домовленостей, немає ще нічого узгодженого ані з росіянами, ані з американцями. Росіяни вже засмучені. Зет-пропагандисти кажуть, що їм не подобаються ці перемовини, які йдуть між Росією та Сполученими Штатами Америки. Адже стратегічні цілі СВО все ще не досягнуто. І це при тому, що ніхто не знає, а що це за цілі, мовляв, про що би з Трампом не домовлялися, бажаного Росії він не дасть. А далі ще гірше, ще гірше для них і ще краще для нас. У мене таке враження, що Кирила Буданов чи Василь Малюк вже встигли перекупити цих зет блогерів. Бо виявляється, навіть Калашніков ротом каже, що чорноморська угода це ні про що, бо Україна там і так домінує. А й справді ми давним-давно знищили їхні пріоритети та їхні, точніше сильні позиції у Чорному морі. Чорноморський флот перетворився на флотилю, а потім і взагалі відплив від наших берегів. Тож здається, що до Росіян починає щось доходити. Что, даже когда Трамп посмеивается ему в очи и кажешь, что Путин классный чувак, він хоче його на самом деле он хочет посадить его на пляжку. Внимание всех приковано вот сейчас переговорам Джиди, но ну, честно говоря уже немножко это все это и даже подташнивает, ибо как ты, я бы ты ни договорился с Трампом, с Соединенными Штатами, это все равно будет закрепление того, что стратегические цели так называемой специальной военной операции, заявленные вот в самом начале, они остаются недостигнутыми о чем мы много раз говорили. Ну, сейчас, видите, сыр бор идет по поводу прекращения огня на море, то есть прекращения их действий на Черном море. Ну, в принципе, действительно, они уже, они и так уже там по нему свободно ходили. Черноморский флот загнали, сами понимаете, заможать. Вот. И, то есть они свободные, уже сейчас и законное право могут получить, ходить дальше со своими грузами, так сказать, получать Поступление для Киева валютной, ну и заодно возить э, иностранную военную помощь самым выгодным транспортом морским. Вот. Это уже само по себе, соответственно, ну, никак успехом не назовешь, как не говорит, это, конечно, очень сильная уступка. С другой стороны, я вижу, что какой то вот, не знаю, мозофизика государственная политика, с, вроде как бы, решили придерживаться запрета, воздерживаться от ударов по энергетической инфраструктуре, а вот посмотрите, лупит. Вот по Солджи, по газоизмерительной станции влупил, по нефтехранилищу на Кубани. Вот, видите, как прилетело. Вот. Летят, что называется, все эти как дроны по целям в нашем тылу. Вот. Демонстративно летят. А вот это что? По Одессе, простите, да, пройти вот, по на Одессу сколько налетели, масс массированный вроде как ответ. Вот даже на мою улицу, вот рядом с моим домом, на улице Армейский, то Искандер пролетел. Но там, как вы понимаете, никакого бункера нет на самом деле, командного бункера. Там избой город гор не расположены. Это что за ответ тогда? Почему именно по Одессе? Вы же добиваетесь совершенно обратной цели, тем самым. А це ПДР, от они, це не тронуті. Інтересно, як понімаєте, логіка, виходить, така велістратегічна, а ті, не непобідне, ребята. Велика Британія без п'яти хвилин, як готується вторгнутись на територію Російської Федерації. А як звучить. Боже, яка мрія! От би і справді так було, але ні, це винятково і тільки інтерпретація російської пропаганди, подій чи новин, які з'являються. Річ в тім, що цими днями на російсько-естонському кордоні з'явився британський принц, з'явився у формі, з'явився на техніці. Ну, загалом, це ж частина НАТО, це нормально. Вони проводять якісь свої навчання. І саме в цьому росіяни і запідозрили і вороже НАТО, і звісно, британців, які сплять і бачать, щоб захопити Росію. Цікаво, що вони будуть з нею робити. Таким чином, пропагандисти намагаються показати, що війна з Україною це тільки перший етап. Далі буде більше, далі буде гірше. Ну і в цілому, Європа щоденно воює проти Російської Федерації. То кібератаками, то атаками проти їхніх атомних електростанцій, хоча хочеться запитати: а де пруфи, окрім як цих страшилок? Удар по трансформаторній будці Іскандером. то он себя не оправдывает по многим вещам. Если эта трансформаторная будка не подпитывает завод «Район Металл», который выпускает снаряды. Понятно, логика. Да. И зачастую в Европе вот считают, мол, «Эскандер» стоит столько-то, время производства столько-то, а мы трансформаторную будку отремонтируем за столько-то, стоит столько-то. А на самом-то деле инфраструктура инфраструктуре рознь. Когда Украина бьет или, например, психологически отрабатывает, или, например, подкладывает взрывчатку под машину сотруднику атомной электростанции, это то же самое, что удар по инфраструктуре. А они запугивали. Это терроризм откровенный. Когда запугивают сотрудников атомной электростанции, это международное право, я сейчас ничего не придумываю. Соответственно, вот не надо сейчас, мне кажется, пробовать сформулировать непосредственно текст, в котором что-то будет. Я понимаю, что президенты говорили о направлениях, которые безумно важны. Но если вы проводите кибератаку, и в какой-то карликовой европейской стране, балтийской, каждый день есть кибервойска, -у, кибер у них киберглавнокомандующий, который проводит атаки на Российскую Федерацию. И эта атака будет на атомную электростанцию, это удар по инфраструктуре. Понимаете, мне кажется, что мы попадаем в какой-то капкан вот этих вот мелочей, а нам нужно идти глобально. И еще раз, я настаиваю на формуле, Европа, которая сейчас подливает керосин все время в огонь в, в, в войны, они на самом деле понимают разговор языка, но бесполезно разговаривать с Зеленским. Разговаривать Рафаэль Никитич, вы вот про Европу, заводы. про Европу только что в перерыве мне говорили, я имею в виду, где там войны? этот самый принц? А принц Вильям сейчас на границе, из на российской границе, в военной форме, в танке, в лучших традициях премьер-министерства э, Великобритании. Вспомним, как говорится, эту мадам, я ее фамилию уже забыл. Листрас, да, Ли да, которая, ее как говорится, сразу и не Они да. там готовят вторжение, так что теперь все серьезно. А чего не Коллеги, на Украине, надо... Эстония, в, в, общем. Место в тихо, мог бы на Донбасс. Да. А и мы там, не знаем там, темы. А он хабриле, я что просто, там я стреляют. Я просто да, что от а а границы до Санкт-Петербурга рукой подать. Он чтобы потом поставить потом точку, да, чтобы славить, поставить точку, вы понимаете, Лично когда мы славит. говорим об определенной конкретике, вот сейчас, американцы почему говорили не нам по пучке? Может, мы далеко не союзники против Европы. Но я вижу определенный тренд Европы. Европа реально, это не у Тимошенко глаза открыли, это просто она первый раз заявила о том, что глава немецкой разведки четко продемонстрировал. Пока с Россией воюет Россия не до нас мы вооружаемся. Неимоверный пакет, который Бундестаг принимает финансовый, чтобы создавать оружие. Если мы посмотрим на все заявления европейцев, то прям спецоперация, пусть на сегодняшний день, дай бог, чтобы это было в дипломатическом контексте, принуждение европейцев к миру. У меня нет ощущения, что американцы сейчас по нам бомбить будут. Но все, что я слышу от европейцев, они готовят вторжение. А знаете, кто вынятково и только выиграл вид СВО? Це російські командування. Ну так завжди в них хто найвищий, той і в плюсі, а найнижчуються челість, найдешевший ресурс. Тобто мобіки і чмобіки завжди страждають. Військові розповідають, наскільки їм важко виживати на фронтах, і вже навіть не через українські атаки. Господи, ми перестали бути для них головним злом, головне зло тепер їхні командири, які забирають у поранених військових. Третину від їхніх виплат. Ну, а якщо поранений чмобік відмовляється віддавати свій мільйон, то командир його допомогти країні, приїхав на село, отримав ранення, в'їхав в госпіталь. Чесно, воював за родину. Uh, Получил ранение, Два місяці пробув в госпіталі, выписали і вернули обратно на передову. За каждое ранение э, компенсация от государства 3 миллиона. Э, старшее руководство сказали, что я должен э, с этой суммы, с 3 миллионов отдать миллион. Э, получилось так, что проблема с картами я не смог эти деньги достать. Они поставили ультиматум, что 29 числа мы едем на задачу. Меня там обнулят, потому что я не смогу выкупить І попри те, що російська пропаганда, російські чиновники та й сам воєнний злочинець Путін постійно намагаються продати ситуацію на полі бою як тотальну перемогу російської армії. Насправді їхня математика виглядає не надто привабливо. Річ в тім, що через недолугі штурми, через м'ясні атаки, через обнулення своїми ж в Росії є дефіцит її самої найдешевшої живої сили чи ресурсу. Тобто людіше. Тож зараз в Росії вже придумали ні, не агітувати навіть зеків, а просто викрадати алкоголіків, викрадати бомжів і відправляти їх на СВО. Друзі. Я зараз немного об... про общественну життя. Конкретні про похищення людей, які оказались на СВО. В общем, дела такие. На моей странице ВКонтакте удалили три видео. Первое, где мы с родственниками тех людей, которых похитили, они оказались на ССО, где они рассказывают, как это все получилось. Второе, это где мы с Аленой рассказываем, как мы съездили к человеку, которого похитили, били заставляли там подписать контракты и потом ну, он попал в больницу то есть удалось его выдернуть и третье где я говорю что ну что там подали заявления все до да, обращения то есть сейчас там начинает структура работать как бы ну все под контроль вот, э, эти три видео удалили. Ну, написано то, что удалено, генпрокуратуры, как бы туда-сюда, но э, как бы нету пояснений конкретики, за что, почему удалили, как бы, да, ну, что там сказали, вот, там, это дискредитирует, там, или еще что-то, но если бы это дискредитировало, как бы, меня уже давно подтянули и сказали, ты что, паренек, дискредитируешь в нашу армию, вот. Я полагаю, что к этому приложили э, руку наши какие-то административные ресурсы для того, чтобы прикрыть свою жопу. Знаете, как бы была градация по регионам Российской Федерации, которые я ненавижу найбільше, то это была Бурятия. А так в целом у меня градации цієї немає, я ненавижу их всех одинаково. Но Бурятия, здається, одна из найбільш Мерзенне. Журналістка знімає сюжет про те, як же живуть ці істоти в цій Буряці. Отже, там сезонно зійшов сніг і відкрив дивовижні пейзажі, Гори сміття, лайна і не тільки. Виявляється, що ось в цьому всьому мешканці Буряці і прожили всю цю зиму. Ну а навесні вони знову побачили, в якому ж лайні вони живуть. Ця журналістка висміює місцевих і каже, що через відсутність благ цивілізації всі ходять в туалет на вулиці. Дивно, ми про це здається дізналися набагато раніше аніж сама журналістка, коли ті буряти вузького крали у наших людей унітази. Цікаво, куди вони і як їх застосовували, якщо в них, в принципі, немає ніякої каналізації. Просто як стільчик, чи якщо одним словом, якщо й можна вважати щось найгірше комусь із росіян, то хай найгірше станеться із мешканцями буряції. Ужас. Час мені дато потишать. Хорошо, что технологии не научились передавать ароматы в невыносимом запахе. В горах мусора вынуждены жить люди в районе ПВЗ. Местные сливают сюда бытовые отходы и продукты жизнедеятельности. Всю зиму это копилось. И сейчас, как подснежники, вылупились спрессованные кучи туалетной бумаги. И с чем же? С фекалиями. Все это сейчас тает и ручьем бежит прямиком вниз. Дома построены в 30-х годах прошлого столетия. Тогда санузлы не были предусмотрены. Прошел век, а люди все еще вынуждены пользоваться уличным туалетом. Причем единственным на множество домов. Туда лучше не заходить, потому что вид не для слабонервных. Из-за отсутствия благ цивилизации все помои сливаются в выгребные ямы у домов. Поскольку сбрасывается это вместе с мусором, они полностью забиты. С того года она у нас вот в таком состоянии. Ужас один. Здесь у нас хоть туда бежит все. Ну а вот этому дому-то, вы представляете, в подвал. И это я не представляю. Они даже окна там бедные не открывают. Полина Петровна рассказала нам, некоторые соседи смогли провести воду в дом. Ей же в свои 80 финансово не потянуть и приходится бегать по нужде к дочке в паре бараков от нее. Общая уличная уборная непригодна от слова совсем ручей, ручеек на расстоянии меньше двух метров от туалета. Красиво несет за собой грязь, а между прочим, Вода-то все подмывает. Уже понятно, да? Одна проблема здесь породила другие. По туалету постройка покосившаяся, дверей нет, как и выгребной ямы. Вовнутрь не зайти загажено, поэтому весь удар берет на себя выгребная яма, соседствующая с мусоркой. Я не знала, куда пожаловаться. Господи, думаю, ну в конце концов, кто-то сюда придет или не придет, а? На нашу гору на эту. Мы как в гетто живем. Там туалетная бумага вместе с фекалиями. Ой, да, ну, всех же не... Я уже и, и ругалась, и материлась, и что только не делала. Ну, а ну, люди, не понимая, это делают. Кошмар, девочки. Не дай бог никому тут жить. Мусор в контейнерных баках. Ответственность экоальянса. Их опустошают по графику раз в неделю. Хаос вокруг мусорки, а за это уже отвечает управляющая компания. Знают ли об этом в коммунальном сервисе? За ответами отправились прямиком к ним в офис. Вчера у нас там шла уборка на э, той территории, э, пока вот собираем самый такой крупный мусор. Сегодня мы Иванову убирали. Э, завтра у нас кирзавод по плану, у нас план работы, по которому мы идем и убираем все это дело. В качестве доказательств даже показали видео. Да, картина была другая, но и сейчас не на пять с плюсом. В управляшке уверяют, закончат до конца месячника чистоты. Среди мусора бутылки, это понятное дело, тут же часть бампера, старые диваны или кресла, а также ведра, причем туалетные что является нарушением экологического и природно-охранного законодательства, а также чревато возникновением инфекций. О состоянии этих придомовых территорий узнали в ОНФ. Специалисты уже провели рейд, ужаснулись и отправили необходимые запросы. Было направлено обращение в администрацию города улан с просьбой об обеспечении жителей Горная и гвардейской необходимыми санитарно-бытовыми помещениями, со и своевременной откачкой выгребных ям. заключаем договор на график, что они будут прямо вот по четкому графику приезжать и откачивать. Нужно понимать, что за услуги управляющей компании платят не все жильцы. В домах улиц Гвардейской и Горной только половина или того меньше. отсюда ты и хромает качество, поэтому должна быть общая работа. Вы можете заверить, что до конца месячника чистоты Там не буде мусора, і ви ями будуть працювати справно. Мусор, ми потім мусор. це можемо перевірити. Да, конечно, приходите. Через місяць ми не Поліну Петровну і узнаємо, як вирішили вопрос з мусором і уборною. Щоб, не дай Боже, друзі, оця картина, яку від випуску до випуску ми вам показуємо, не прийшла до нас додому. Щоб не повторилася така біда, як це відбувається на території самої Російської Федерації, маємо це гнид. Спинити, як це зробити, це винятково і тільки посилюючи збройні сили України. Тож не забувайте донатити на наш збір, шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк таким чином. Нас побачить і почує ще більше наших глядачів. Ну, і звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.